В подъезде нам надо сделать ремонт, козырек нам надо сделать и спилить вот эту эту тополь. Все это было написано в заявлении, все мы поподписывались. Ну пришли единственное, что сделали, вот эту планку набили и все, Чтобы туда не ходили. Но оно открыто. Мы писали нашему мэру, он нам ответ принес, передал и все. И вот все что сделали, я сказала. Да. Все весь ремонт у нас есть. У них задолженность уже более 60 тысяч. У них отключена вода, канализация, газ отключен. И они сделали пробел и в туалет ходили в подвал. Вот они вместо того, чтобы сюда в туалет ходить, они ходили вот сюда. Когда там не работает канализация, куда а, ходят может, в туалет? Подвал. Вот у нас все запахи идут, я на втором этаже живу. дело в дело в том, что там все равно уже Там лизут все. Чому треба і тому не треба. А там ми б відкрили квартиру, ви впали одразу. Не треба і заходити. Дирка, так де каналізація. Така дирка. Все, ремонт зроблений, як сказав, ремонт зроблений. А ремонт під'їзді у нас робили останній раз. 1900-800. Вон вони відписку зробили, все, що двері полагодили. <рес> <рес> Речку набили, щоб ну, видно було, що новенька. Ні, вони просто забили, щоб не видно було, що вони відкриті. Мы же просили закрыть. закрыть их. <соспорядочная> Уложить списки. Мы вот это вот козырек людям сделали. Да. Вот это мы, я понимаю. Все, мы, сделанный мы ремонт. По в первом подъезде точно так же сделанный ремонт. Но наш и вот этот пока ничего не делают. Все по очереди. А по каким неизвестно. Я ходила в ЖЭК. Она мне сказала краски, там мешки 5, 5 там того и того и того. Взяла. Ну не под силу просто потянуть. Делал, но ну, не в этом году. Не в этом году? Прошлый. Года, не... два... Да. года два назад? Да, да. А мне кажется, прошлый, типа за И то да. я шесть лет ходил, добивался, чтобы крышу покрыли. Ну, и Бог. там работал. И течет. И течет. А может, и сходить посмотреть. И трещины по подъезду. Вообще ремонт не, не помним, когда и был. И еще последний подъезд, и там тоже же проблемы. На пятом этаже все их залыбало. А никто еще, никто еще в этом году не работает дольше. А ты пообещал, что два месяца. У нас средний сбор платежей в месяц составляет за прошлый год и за этот в районе 90%. Иногда 96, иногда 92, иногда 88. Фактически получается от района 78-80% максимум. Мы получаем деньги, которые за текущий месяц начислили, они с опозданием на месяц к нам поступают. И 10-12% каждый месяц мы собираем долгу прошлых месяцев. Вот это накопление идет. Причем накопление, ну, оно, его надо понимать и в физическом виде. На поступление на расчетный счет каждый месяц мы определенную сумму имеем. И на эту определенную сумму денег мы планируем работы, конкретные работы. Но в то же время, одновременно, вот эти вот деньги, проходящие, они раскладываются по каждому дому. И учитывается, у нас по домовой тариф, мы по дому их и собираем. То есть на каждом доме есть накопительный то есть, учет по каждому дому оплаты населения, начисления и оплаты населения. И когда мы планируем работу, мы смотрим, а есть ли на этом доме средства, чтобы эти работы выполнить. Вот появилась проблема. Мы смотрим, вот 66 домов, вот эти 66 домов практически уже в этом году ничего серьезного планировать нельзя, только аварийные ситуации. Это не значит, что нам вообще ничего делать не будем. но на этих 66 домах до конца года мы серьезных работ планировать в плавном порядке не будем. Занадто часто у наш час виникають непорозуміння між мешканцями багатоповерхівок та працівниками житлово-комунального господарства. Перші стверджують, що вже декілька років нічого не ремонтувалося. Протікає дах, неприємні запахи з підвалів. Вони відстоюють своє право на комфортне життя у своїх будинках. Інші, в свою чергу, переконують, що роботу виконують, але в більшості випадків, на їх думку, цю роботу люди не помічають. Кожному жителю предоставлена право. предъявить претензию, не ожидая там полугода или, или квартала. Вот он сегодня считает, что мы плохо работаем, он имеет право предъявить претензии. Мы обязаны ему раскладывать по полочкам, доказывать обратное. Или согласиться и делать возврат начисленных ему к оплате денег. Да. Я убедился в одном, как бы мы хорошо не сработали, как бы мы не сделали те работы, в пределах тарифа, которые заложены, все равно к нам останутся проблемы. Потому что, еще раз говорю, если на доме 2-3 раза не выполнен капитальный ремонт, то какой бы раз прекрасный объем поточного ремонта не был сделан, все равно в этом доме останутся проблемы нерешенные. И к нам претензии обязательно останутся. 18. смотрите, это как раз попал попало хороший дом. Я, же, я там проводил собрание 5 червня. Этого года, да? Этого, этого года, да. И вот полностью отчет а жителях этого дома есть, да. Значит, на 30 тысяч закрыты объемы работ по, по, по точному ремонту по этому дому. Из них 8486 гривен с 2011 года перекочевало, 8494 на 2012 год, да. Поэтому за 2012 год здесь получается на 22 тысячи гривен выполнена работа. Смотрим наборку, которую мне смогли э, подобрать. Ремонт кровли 16,5 метров квадратных. Ремонт одного подъезда на 11 842 гривни закрыли. Но это получается, уже тут ремонтировали и материалы, наверное, ваши были. Здесь материалы их нет. нет это материалы, материалы жителей. Если, бы здесь с материалами, с материалами, ремонт бы был, то он бы был около 20 тысяч. Устройства, выключатели автоматов два штуки. Ну, вот в каком-то подъезде сделали, что можно спрашивать со всех жителей. Видели вы этот автомат? Конечно, никто его не видел. Даже, даже в том подъезде, в котором его поставили, скорее всего. Устройство лавочек, одна штука. Ну, наверное, была сломана. Устройство пришлось... бетонного покрытия 1,2 метра квадратных возле этого дома. Недавно было собрание здесь. <связь> вот решали, что тут надо кровью, деньги собирать, кровлю ремонтировать, подъезды ремонтировать. Ну, не только наш дом, и этот, ну, руководство проходило ЖКО. <связь> так что, ну, обещает много, но пока мест ничего не видно. Конечно, надо ремонт делать, кровля течет везде. Что... Проводили собрание жителей дома и много жалоб высказывали. Ну, по поводу состояния дома, особенно третий подъезд. Ну, в основном у нас жалобы на крышу. Крыша течет. Как третий подъезд, так и второй, да и первый подъезд не лучше, но особенно третий, там заливало капитально, поэтому ходил он с главным инженером, сам поднимался на крышу и скорости собрали они деньги, правда там получилось так, что закупали материалы жильцы, а ЖКО выделило работников для устранения этого всего. Но дело в том, что они частично делают, что тот рулон рубероида, которые они положили. Это шкапля капля в море. Там надо капитальный ремонт крыши делать уже давно. Ну это же огромные деньги, которых нет ни в ЖКО, ни в Горсовете, нет. В... Цена этих денег от дома так мало. Что такое 40 квартир в доме? Этих денег просто не хватает для того, чтобы сделать ремонт. Не, неправильно поступает. Ну, конечно, добавлять, добавляете везде. А щоб основательно щось зробити, хай не кажемо, що все зразу за один день. І не кожен день його робити. ці двері зробіть. Там же, вон, 20 двадцять двадцятий дом. Всі двері поміняті. А чому там міняється? Тому що там є начальство живе. А ми прості смертні. Да. да. Хоча ми тут живемо. І самого як кажуть, ну Наташа Саєнко Саєнка в першому під'їзді, Вона поки Само це получення. зробили, вона не один день, не один місяць ходила, ходила, ходила. ходила. І таке зробили і кришу, і покрасили, і під'їзд зробили. Ось надя ходила, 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 виходила. У нас немає ініціатора, ходити. тож, аби не виникало таких ситуацій, мешканцям багатоповерхівок можливо необхідно організуватися, обрати старшого і з його допомогою, співпрацюючи із комунальниками, вирішувати проблеми. Щомісяця цікавитися роботою житлово-управляючої компанії та брати активну участь у прийомці робіт, які були виконані. У нас з'явитися можливість накаплювати средства і вести з людьми паралельну роботу, об'ясняючи, що якщо зайти средства, ми можемо щось організувати, але все одно це буде в менших об'ємах, ніж потрібно то. Нам потрібно, крім вашої квартирної плати, ваше розуміння, що це проблема островстей, що на самомісторішати, щоб ви согласне приймати до участь. И это я ярко продемонстрировал на кровлях, на ремонте кровли в прошлом году, в этом году, там, где люди нас поняли, там, где они перестали жаловаться и писать жалобы во все инстанции, а вместе с нами начинают думать, как эту работу сделать, а не просто найти виновного, почему она не сделана, а сделать ее, сделать в оптимальные сроки. Там у нас получается и благодарность от жителей есть за сделанную работу, и у нас чувство удовлетворения от того, что мы сделали.